Я увидел в этих уроках финансовых, учебах, что действительно, деньги все от Бога. Деньги дает Бог. И Он лидер вот этого всего. И действительно, когда ты начинаешь понимать, что деньги от Бога, и ты по-другому начинаешь смотреть на жизнь. И не растрачивать уже зря деньги в разные стороны. Ты уже становишься чтобы деньги не над тобой властвовали, а ты над деньгами. И чтобы Бог был центр всего, и потом ты уже действительно смотришь, куда их потратить вместе с Богом. И я увидел цель вот эту, что действительно деньги Божьи, и у меня был не очень фундамент с десятиной. И потом я пересмотрел эти все вопросы и по-другому стал понимать, отдавать десятину и приношения. Так я увидел. Скажи, а ты бы порекомендовал это обучение еще кому-то? Да, я порекомендовал, когда я вступил до учебы, я был неуравновешенным даже в деньгах. Приходил в магазин и уже тратил эти деньги, а потом, когда деньги кончались, не знал, что с ней дальше, как и прожить. А теперь уже приходишь в магазин, уже думаешь и спрашиваешь Бога, действительно нужна эта вещь мне или нет. И ты уже смотришь и отдаешь все вопросы Богу, когда получил деньги. Потом уже спрашиваешь, как мне потратить их. И потом действительно находишь и записываешь тетрадки, и финансы эти, и таблицы. Они нужны каждому из нас. Они помогут в нашей жизни научиться, чтобы деньги и росли, и развивались в нашей жизни. И мы научились, кто не умеет заниматься бизнесом, научиться через эту управление финансами научиться построить правильно бизнес. Вот так. Хорошо, спасибо. Пожалуйста.